Владик, получается? Угу. Давай, давай. Че, говоришь, ловили на Владик? Хорошо. Хорошо. Ты хотел щуку поймать, мечтал? Да. Ну такая, грамм 300-400. Что, берем Владик ее домой? Да. Как сильно клюнул, вот. Раз, два, три, четыре. Там на примерно 2 или 3 уже просто тянет, знаю. А закричал. Я сказал, не кричи никогда. Вот Владик, как всегда, ловит щук. Сейчас распутаем. Берем, Владюша? Да. Все. Продолжаем наблюдение.